Друзья, расскажу один раствор, который я делаю и которым лечу кашель. К Новому году мы все заболели, поэтому у всех кашель, и вот так лечу. Беру 2 таблетки или таблетки от кашля, самые простые копеечные, за 2 рубля. А в данном случае у меня не закончились, остался мукалтин. Беру 2 таблетки и беру вот такую десертную ложку, возьму нашатырно-анисовой капли. Все это растворяю 1 столовой ложкой кипятка. И в дальнейшем все даю это пить 3 раза в день от сильного кашля.